Доброго дня, шановні глядачі в ефірі програми Вознесенська онлайн, яка виходить на каналі Ukraine Social Community в проекті Голос громади, буде почути за підтримки фонду розвитку ЗМІ посольства США в Україні. Я надаю слово автору цієї програми Володимиру Трандафілу. Володимир, доброго дня! Добрий день, шановні учасники, добрий день, шановні колеги. Радий вас вітати в нашій програмі Вознесенськ онлайн. Хотіли би знову поспілкуватися з вами на тему. І револьверного фонду. Хотілося би анонсувати наш семінар-обмін, який відбудеться 24-26 вересня в місті Вознесенськ Миколаївської області, який буде проходити за підтримки Міжнародного фонду відродження, на які запрошені вже 25 осіб з усієї України, що стануть учасниками даного семінару, які проявили. Невеяке бажання відвідати даний семінар, тому що конкурс був дуже завеликий, дуже-дуже. Чотири чоловіки на місце, і всі хочуть ну, зараз почути від нас від, ну, і отримати від даного семінару знання по темі револьверного фонду. Які питання будуть відбувати і розглядатися на даному семінарі обмін? Ну, перше і основне е, питання це що, що це таке взагалі револьверний фонд, з чим його вийдять, як його можна е, впровадити в кожен з своїх регіонах. Е, будуть розглядатися такі питання: як теоретичні основи функціонування револьверного фонду підтримки ОСББ, міжнародний досвід функціонування револьверних фондів підтримки ОСББ, етапи створення револьверного фонду у місті Вознесенськ. Як ми створювали, з чого ми починали, звідки ми взяли перші такі ази, хто нам надав цю інформацію, хто взагалі став локомотивом для того, щоб створити цей револьверний фонд у місті Вознесенськ? І яку соціальну мету несе даний револьверний фонд? Хоч ми поспілкуємось також про можливу організаційні правові форми функціонування револьверного фонду. Та існуюче законодавче поле, документальне оформлення роботи револьверного фонду. Це, це одне з найважливіших питань, тому що ну, багато людей ем, бояться створювати даний фонд, тому що ну, як контролюючі органи, як податково буде дивитися на це. Тому будуть юридичні аспекти розглядатися, і як правильно документально оформити е, даний револьверний фонд, щоб не було претензій у жодного контролюючого органу, і далі буде таке питання розглядатися, теж я вважаю, одне з найцікаві... найцікавіших це методи залучення коштів фізичних і юридичних осіб, державних і міжнародних фінансових інституцій. Ми проведемо, будуть такі блоками розглядатися, як спілкуватися з фізичними особами, з бізнесменами, ФОПами, як спілкуватися з юридичними особами. Що їх цікавить, які конкретні будуть розглядатися ситуації, як ми зацікавлювали цих осіб, щоб співпрацювати з нами в даному напрямку? Як ми наповнювали даний фонд коштами з державних інституцій, як спілкуватися з місцевою владою, взагалі, як роботи, проводити роботу з державним бюджетом? Це там ну, є дуже багато нюансів, які буде цікаво. Переглянути і прослухати нашим учасникам, ну, а також робота з міжнародними фінансовими інституціями для громадських діячів це буде не новою даний аспект програми. Однак для голів ОСББ, для представників влади це дуже таке цікаве питання. І... Далі ми хочемо розглянути, звісно ж, можливості для розвитку револьверних фондів і планувати спільну діяльність з нашими колегами в Україні. Тому е, семінар обмін буде дуже насичений, буде дуже цікавий. Е, багато учасників, що зголосилися, е, просили, щоб декілька ще приїхало друзів. Там також їдуть люди за свій рахунок, тому що. Фонд відродження обмежив у нас фінансування. Є бажаючі, які будуть відвідувати семінар за власний кошт. Це теж хотілося відмітити, який підвищений інтерес до даного заходу. Тому, колеги, у кого є які питання, у кого є які побажання, буду радий відповісти і запрошую всіх відвідати чудове місто у миколаївській області. и отримати чудові знання, які вам надавляться для проведения револьверного фонда в своих регионах. Владимир, а револьверный фонд подразумевает получение денег из бюджета? Сам револьверный фонд, да, мы получали деньги из бюджета, из местного бюджета. У нас есть как бы договоренность с местной властью, на каких основаниях мы получаем. Это возвратные средства. деньги? Вот что? Бюджету мы не возвращаем. Мы даем финансирование, мы получили эти средства к себе на счет, так сказать, на револьверный фонд. Вот этот. И мы уже на поворотной основе эти деньги даем ОСББ, ОСМД, Объединение совладельцев на квартирных домов города Вознесенска, которое обновляет или делает капитальный ремонт, или обновляет какие-то материальные средства и в течение там, определенного времени возвращает нам эти деньги но на наш счет с небольшим процентом. Hmm. Небольшим. А в чем разница между фондом «Ведрожжиня» и револьверным фондом? Фонда «Вознесенска», да? А, ну Фонд «Ведрожжиня» дает на бесповоротной основе, а мы даем на поворотной основе. Но фонд мы... создается как отдельное юридическое лицо? Или да, это он создает, как, ну, мы их создаем сейчас, в данный момент оно создано на базе нашей общественной организации, но мы хотим создать ее на базе ассоциации ОСМД, чтобы как бы... Эти, а, что значит, ну, а что значит на базе? Это револьверный ну, фонд будет как? Эти ОСМД создадут ассоциацию, да, и здесь у них будет их касса взаимопомощи, да, они все будут обращаться. Вот сейчас нужны средства, сегодня, у них будут деньги через месяц, а труба прорвала сейчас, они просят. И вот этот фонд был, главная его функция, вот, э, первоначальная, было вот такое, касса взаимопомощи Для того, чтобы заделать вот сейчас вот эту дырочку, которая, ну, нагальная такая проблема. Mm -hmm. Так, а револьверный а... фонд, он должен регистрироваться как отдельное юридическое лицо с кодом неприбыльности, mm -hmm. или это отдельный расчетный счет в... Нет, это отдельный расчетный счет в данный момент на базе нашей общественной организации. Хотелось, хоть и хотим сделать, я говорю, на базе ассоциации. Так будет, ну, более, мы считаем, правильнее для революционных фондов. Мы вообще хотим поменять просто наш менталитет человека, что берешь деньги, возвращай. То есть уже, ну, не будем, время закончилось, да, когда давали и просто так дарили. Вот этот такой, конечно, Советский Союз нам приучил, приучил нас к этому, что мы берем, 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 и нам всегда кто-то что-то даст. Ну, уже мы видим, что никто ничего не дает. То есть мы сами можем, как сказать, создавать свои блага своими руками. То есть в эту кассу взаимопомощи мы сами же влаживаем деньги, мы сами ее берем, попользовались этими ресурсами, отдали другим. И таким образом по принципу вот этого револьвера патрон опять попадает в патронник. То есть эти средства прокрутились и опять попали в дуло пистолета, так сказать. Вот почему и называется этот фонд револьвер. А в Украине насколько развито это? А в Украине Где, в каком мы городе есть еще револьверные фонды? В Львове и в Киеве создавался, но он так и не создался. Все юридически, там все нюансы вот эти они не хотят брать деньги, да? <свят> ну нет, им они не могут собрать деньги. То есть или количество денег э мало и они не могут начать работу. То есть вот такие начальные шаги во многих городах были, но, как говорится, все лопнуло. Но когда мы общались с, с головами Облрад, как э Кировоградский, да, мне понравился, как он говорил, что Важно поменять вот здесь менталитет человека. То есть они уже тоже дают на поворотной основе. Будьте любезны. Мы вам дали, верните, пожалуйста. Попользовались этими ресурсами, провернули, сделали свое дело, улучшили. И со временем верните эти деньги обратно для других же, таких же, которым необходима эта помощь. И они как бы сами себя подстрекают. Тот взял, будь любезен, быстрее возвращает, тут нам надо тоже. И не заинтересованы в том, чтобы этот фонд работал, возвращали средства, а каким образом возвращать средства? Это нужно в залог отдать ОСББ? Нет, ни в коем разе. Мы проводим. Но если не я... возвращает. Нет, вот для этого вообще еще цель у ОСББ есть институцион... подвысить институционную промежность наших ОСББ. Мы смотрим, прежде чем дать средства ОСББ, Вообще способен ли он вернуть нам эти деньги? То есть мы не даем просто так из подворотня какому-то дому, который пришел, дайте нам денег. Мы его смотрим, как ведется бухгалтерия, сколько у них задолжников, какое финансирование получают, какая доходность этого ОСББ, сколько они могут отдавать этих средств. То есть таким образом, с помощью формул математических программ, таких легких, мы видим, насколько на какой период можно дать этому ОСББ средства. Если мы видим, что человек, то они могут вернуть эти средства в течение года, вот мы даем эти средства и ждем от них в течение года. Мы разбиваем на такие дольки, чтобы им было как раз... Без процентов, да? Процентик есть маленький, в данный момент у нас 5%. То есть mm -hmm. поворотная помощь. Ну и на администрирование эвольверного фонда тоже здесь как бы сидит человек, который этим всем занимается, и надо будет пока 5%. Мы честно планируем, тут есть разные схемы, как работать. Можно с властью работать, можно с ассоциацией вот ОСББ работать в плане, они будут взносы какие-то вносить. Ну, есть там разные варианты, пока мы вот так работаем. АК 5% это такой начальный этап. Но мы тоже как бы на старте, мы тоже работаем, мы тоже видим какие-то, может, ошибки, мы их изменяем, мы усовершенствуем наш револьверный фон. Ну, есть над чем работать. Главное, я же говорю, это менять менталитет нашего человека. Что надо перестать брать, а надо еще и давать. Это как бы главный такой посыл вот этого револьверного фонда. И улучшение, конечно же, институционной возможности вот этих ОСМД, которые улучшают ведение бухгалтерского учета, введение своего, ну, контролирует своих задолженников. В общем, проводится работа очень такая полезная для них. Так И а револьвер... кредит, получается, этот на год, да, дается? до, э -э года? до года, да, не больше года. Пока мы не даем больше выда, пока так. Начало у нас вот такое. Уже выдано более 30 тысяч гривен на сегодняшний день в городе Вознесенский. Мы даем пока только Вознесенским СНД. А законодательно вот. это ну револьверные фонды? Можно работать в да, у нашем. Да. да. Ну револьверный фонд такого такой формулировки вы не найдете, но есть возможности, назовем их схемы, да. Как работы, как можно работать в нашем правовом поле с револьверным фондом? Владимир, будем работать в вашем правовом поле. Ну вот, мне понравилось, Сергей. видите, вы в начале, когда только мы начинали об этом говорить, и было тяжело даже вы говорите это. Вы не понимали, в чем суть, о чем идет речь. А сейчас а я Если сейчас вы задаете тоже. вопросы, ну так вы уже задаете вопросы, казалось бы, для начала это было вообще вам. Вы говорили: револьверная программа. То, какого Ну сейчас вы уже сфокусировались, уже какие-то понятия есть. Видите, все-таки по чуть-чуть, по минуткам, по секундочкам, но меняется, меняется, меняется. И мы вам какую-то информацию все-таки влаживаем в ваше ушко. И таким образом уже идем, идем вперед. Маленькими шажками, но вот так вот все-таки интенсивно работа идет. Спасибо вам за это тоже, благодаря Спасибо. чему возможно. Это делать Спасибо. Так возможно, что... я у вас возьму кредит. Для этого нужно, правда, создать ОСББ. Но почему бы и нет? Мало ли. ОСББ я еще не создавал. Ну, это будет тоже опыт. Консультируем, можем помочь. Если надо, сделаем, проведем целую программу. Как создать ОСББ. Спасибо. Спасибо и вам. рад был всех видеть в данной программе. Я говорю всем до свидания всем успехов, творческих и личного роста, так сказать. Всегда вперед. До, до свидания. Спасибо, Владимир. Дуже дякую всем за участие в программе. Я нагадую, что это была программа Вознесенск онлайн, которая выходит в рамках проекта Украинского комьюнити. Голос громади ви почути до побачення. До новых встреч. До новых встреч. Дякую.